Омега-клиника. Я нашел тебя, Бамблби! Ой, вода холодная. Ха-ха-ха-ха-ха! Ну подожди. А? Куда он делся? Ой, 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 ой. Ты победил! Ура! А теперь гонки! Оп. Трансформируйся! Не получается. Надо к доктору. Ой. Ой, наверное, это случилось из-за воды и песка. А? Теперь хорошенько все перемешаю. Работает! Ой! Бамблби! Я же много раз предупреждал! Перед приездом звони! Или хотя бы постучись! Прости, я очень спешил. Моему другу нужна помощь. Зачем кататься, когда ты можешь ходить? Точно! У меня просто не получилось трансформироваться. Ой, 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 ой. Хе-хе-хе. Не беспокойся, я тебя осмотрю. О! И это нехорошо. В корпусе застряло много песка. Ой, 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 ой. Ой, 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 ой. Ой. Все равно не получается. Не переживай. Мое новое средство специально для трансформера. Готово. Попробуй трансформироваться. Ха-ха-ха! Получилось! Ой,
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ха! Запасы воды кончились. Устроим гонки! Бамблби! Автобот не может трансформироваться с таким скрипом. Замри! Ой-ой-ой! Ой! Ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Куда ты поехал? Спрятался. Слышишь? Нашел! С таким скрипом тебя засечет любой десептикон. Ты прав! Ой! Заботиться о своем здоровье очень важно. Настоящий супергерой не боится врачей. Готово. Скрип пропал. Теперь гонки! Заезжайте на медосмотр. Увидимся. Пока.